Сегодняшняя игра – это финальная игра за Кубок, за Кубок Украины. Могу вам сказать одно, что одна игра – это чистая психология, это чистый настрой, чистое желание выиграть эту игру. И концентрация на все 100%. Сегодня команда «Динамо» была сильнее нас во всех компонентах игры. Они были лучше на подборе, они делали меньше потерь. Две, легионеры, две легионерки американские забили нам суммарно 54 очка из 89 командных очков. То есть мы сегодня не смогли э, справиться с ними в защите и, к сожалению, проиграли по всем, э, по всем показателям баскетбольных. Э, еще один из моментов, который мне явно бросился в глаза, это то, что команда «Динамо» была просто свежее. А связано, я думаю, это с тем, что э, пока команда «Динамо» готовилась к Кубку Украины, мы в это время принимали участие в Суперлиге 3 на 3 в Иваново-Франковске. И играя на двух фронтах, имея еще один игровой день и два переезда в поезде, мы реально физически подсели. То есть мы пришли к финалу Кубка Украины не в тех кондициях, в которых должны были прийти. Был момент все-таки, когда вы почти достали. Но что, с реализацией было как бы ну, трогнула рука в последний какой-то момент. Нервничали, что? Да нет, все значительно проще, если вы посмотрите на табло, когда мы их почти достали, два игрока получила по пять фолов, и потом Аня Альховик получила пять фолов, А это три основных и ключевых игрока. Спитковская, кондус и альховик. Вот и все придется отложить как бы планы, да, или теперь <Chevy> К сожалению, к сожалению, второй год подряд нам не удается выиграть Кубок Украины. И это нас не радует, но у нас есть шанс получить реванш в чемпионате Украины. Первая половина, девчонки молодцы. Я им попросил играть агрессивно. Они играли агрессивно. Чуть-чуть полы выбили с колеи но агрессивная защита. Мы заставляли их бросать быстро, не в своем стиле. Подобрали подбор, и это был ключ. Сделали зазор достаточный. Ну, немножко в концовке, но это уже не важно. Очень благодарен. Молодцы, девчонки. Рад первой победе. Надеюсь, не последней. Теперь как бы психологические команды готовы бороться в чемпионате. Ну, я не отказывался в чемпионате, у нас не получалось. Э -э, ротация была, американок тоже не получалось. Поэтому сейчас, надеюсь, это пойдет нам, уверенность придет. И девчонки поверят в себя, и мы будем бороться за первое место. Что касается, в общем-то, в четвертой четверти немного, как бы, да, да, начали вас догонять. Как, да, чуть-чуть ну, да, было неприятно, потому что наши разыгрывающие получали спало, которых организаторы чуть-чуть сменили игру, остановились в движении. Но ничего, для опыта сделаем работу над ошибками, Прощом. будет все нормально. Ну, честно, уже на это не обращаю внимания, рад победы. Это первый, первый кубок «Динамо», всех поздравляю, фанатов наших, всех, кто нас поддерживает, рад победе искренне. Ну и теперь уже как бы 9 марта уже будет опять столичное дерби. Как... Ну, ну, мы, мы готовимся на следующие игры, нам надо бороться за второе первое место, поэтому готовимся к каждой игре отдельно. Ну, сыграли, мы давно с Киевбаске там не играли. Будем также настраиваться и смотреть, почему у нас не получилась вторая четверть. Спасибо.